говорить про осень. А знаете почему? Потому что годы сегодня осень. И более того, сегодня последний день осени. И потом будет зима и Новый год. Да, мой дорогой, завтра утром ты проснешься, и это уже будет первый день зимы. А сейчас... 1 декабря. Да. А когда я хожу? Ой, так вы и месяцы уже знаете, да? Ой, какие замечательные. Хорошо. А теперь давайте так. Скажите, пожалуйста, вы умеете разгадывать загадки? Да. А я очень люблю их загадывать. Тоже любишь загадывать? Нет, сегодня буду загадывать я, а вы мне будете их разгадывать, да? Называть ваши отгадки. Слушайте внимательно. Прошла лиса под кустом и обожгла листву хвостом. Огонь по веточкам полез и запылал осенний лес. Осень, умничка. Пришла девица красная и листья обсыпает. А как она зовется? Кто, дети, угадает? Осень. Молодцы. А вот это уже посложнее загадка. Слушайте внимательно. Оранжевые, красные, на солнышке блестят. Их листья, словно бабочки, кружатся и парят. Листопад. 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 А листья откуда осыпаются? Деревья. Это деревья, и с них осыпаются листочки. Падают с ветки золотые монетки. Листья. Листочки, да, это листочки. Ветер листьями играет, их с деревьев обрывает. Всюду листики кружат, это значит листопад. Тучи нагоняет, воет, задувает, по свету рыщет, поет, да свищет. Это что такое? Ветер. Ветер осенний, да, холодный ветер. А это ходил-бродил по крыше, то громко, то потише. Ходил-бродил, постукивал, хозяев убаюкивал. Когда хорошо спится? Дождик. Когда дождик по крыше, так хорошо спится, да? Мы спим, а он там ходит себе. Кружит, кружит листопад, золотом покрылся сад. С севера на юг земли потянулись журавли, распахнулись двери школ. Что за месяц к нам пришел? Сентябрь. Правильно. Когда дети в школу идут? В сентябре. В сентябре, 1 сентября, да, дети уже идут в школу. Все мрачнее лицо природы, почернели огороды, оголяются леса, мокнут птичьи голоса. Мишка в спячку завалился. Что за месяц к нам явился? Октябрь! Октябрь! Мишка уже сонный ходит, уже ищет, где бы ему прилечь да поспать. Кто тепло к нам не пускает? Первым снегом нас пугает. Кто зовет к нам холода? Знаешь? Зима. Кто это? Ноябрь. Это последний месяц, который мы сегодня с вами будем провожать. А для того, чтобы его хорошо, красиво проводить, чтобы попрощаться с осенью так, чтобы она на нас не обиделась, да? Вот мы сейчас покажем сказку. Наши молодые, совсем еще юные артисты вам расскажут про осень, а вы им будете аплодировать. Аплодировать умеете? Да. Давайте покажите, как вы умеете аплодировать. Молодцы, молодцы. Значит, артисты будут довольны. И я надеюсь, что вы ими тоже будете довольны. А теперь тишина. Мы начинаем наш спектакль. Мы собрались сегодня в зале, чтоб с осенью поздравить вас. Ее поэты воспевали в своих немеркнущих стихах. Художники и музыканты, всем сердцем и душой любя, нам рассказать всегда старались, как дивно осень хороша. В их музыке и их картинах она царица красоты, достойная стихов и песен, полотен творчества души. И мы, сегодня выступая, во всех приятно удивим, стихи об осени читая. Мир нашей сказки пригласил. Осень снова наступила, к балу всем наряды шила, удивила красоту, весь народ она лесной. В вальсе листья закружила, посмотрите, это диво, танец листиков цветных, то не листья, а цветы. Как же это так случилось, что в лесу вдруг поселилась? Вот такая красота, не осталась навсегда.
ее осенью зовут. Красоту ее так ждут, ведь во всем она щедра. Расскажите, кто она? Как она сюда пришла? Где взяла такие краски? Что ж, друзья, для всех, для вас расскажем сказку мы сейчас. В осенний лес вас всех зову, пойдем со мной вместе. Там сказки дивные живут, там сладкий птичек песни. Там чудеса и красота, есть заповедные места, и тайны леса тоже есть, и всем это честь. Смотрите, лес весь золотой, оттенки в нем и краски, живут единой семьей, багряный, желтый, красный. Гармония и красота пришли сюда не без труда. Об этом сказочка моя об осени прекрасной. Сказка про то, как осень стала царицей леса. Не в горе, не в чистом поле, а в лесу дремучем боре. Жил и правил дуб лесной, по фамилии Расписной. Жил он долго, 100 лет, был довольно крепкий дед. Все дела, а их немало, уставал был выполнять все кусты, деревья, травы, рассмотреть и сосчитать. Много ли в лесу березок? Вовремя ли цветут цветы, чтобы ягоды с грибами не ругались, а росли? Чем ругаться и кричать, лучше польку станцевать. Поддержи. Они все наоборот. Долго правил, да устал, и такой приказ издал. В государстве много дел. Я устал и отсырел, потому хочу жениться. Приглашаются девицы, нам название царицы. Кто при мудрой загадке отгадает чисто гладко, где он сможет доказать, что готовы управлять со мной вместе государством. Ту женой возьму на царство. Испытание ровно в 3. Все на конкурс поспеши. Слух о конкурсе о таком облетела зелен гор. Первый к конкурсу пришла. Кто бы вы думали? Яга. Первый номер это я. Раскрасавица Яга. Ты, бабуся, что сдурела или вовсе околела? Приглашаются девицы к нам на конкурсах Ты царицы. стара, хана страшна. Да еще глупа и зла. Ты меня не обижай, я красив, так и знай. А не то тебя как вздую, о, возьму и заколдую. Чуфры-муфры, будешь леший или пенек, а не вкусненький грибок. Превращу тебя в поганку, мухомор противный, гадкий. Ладно, ладно, начинаем. Царь загадку загадает. Отгадаешь, так и быть. Знать тебе, царица быть. Кто всю землю освещает и теплом все согревает, без кого бы никогда не прожили бы ни дня все цветы, деревья, травы. Ну, конечно, без меня. Я как гляну, все вокруг упадут от счастья вдруг. Я дровишек нарублю, печку жарко натоплю, на лопату посажу, всех зажарю и сварю. Это солнце, а не тьма. Убирайся прочь, яга. Обижают, нет сил, чтоб полностью в кущей спалил.
Позовите номер 2. Я так долго шла, устала, слез везде лила немало. Лес-то влажный, не сухой, всюду червь, слизняки. Ох, в опасности народ, царство все мое гниет. Замолчи и не реви, не хочу такой жены. Ну а как же испытание? Я пришла на состязание. Ты загадку загадай, а потом уж прогоняй. Погоди, не рви мне душу, а внимательно послушай. Я прожил немало лет, а довольно крепкий дед. Не боюсь я никого, кроме тех, кто чинит зло моим листьям и корням. И, конечно же, людям. Отгадай, кого боюсь, на тебе тогда женюсь. Ну, наверное, кабана. Любит желуди свинья. Жалко очень, но поверь, кабан не очень страшный зверь. Я боюсь не кабана, а прожору червяка. Уходи, пока-пока, мне такая не нужна. Испытание впереди, позовите номер 3. Я сюда на зов пришла, на полянку забрела. Что ж не ярко ваше царство и бледно в лесу убранство? Кто ты, девица, скажи? Я известная портниха, я известный модельер. Предлагаю я народу изучать лесную моду. Пусть весь твой лесной народ у меня наряды шьет. А теперь вас ждет показ, мой осенний вернисаж. Вот наряды для осинок, бледно-розовый, с малиной. Подойдут сюда грибочки, под осиной платочки, а для кленов листьев медь, чтобы им не постареть. И для стройненьких березок не забыла платье тоже. Подарила им платочки, золотистые листочки. Для рябиной калины бусы красные. Как красиво! В сочетании с листвой цвет глубокий и живой. Ярким пламенем горит, о любви нам говорит. Не забыла про цветы, травы, почки и кусты. Нет, она что позабыла. Ты для нас наряды шила? Да, а вас совсем забыла. Может, ткани не хватило, мало краски захватило. Но зеленый цвет живой, он волшебный, непростой. Я решила, так и быть, вам всегда его носить. В лето знойное в жару, в зиму лютую в пургу, в снег и в дождь, и в непогоду. Цвет зеленый будет в моде. Ох, какая красота! Я беру женой тебя, ведь во всем ты хороша. А теперь всех вас, друзья, закружу я в вальсе. Так вот было. Так случилось. В лесу осень поселилась. Спасибо нашим маленьким соседям и нашим маленьким зрителям. Спасибо, что вы пришли и посмотрели нашу сказку. Вам понравилось? Да! Вы знаете, как осень к нам пришла? Да! Вот так вот. Царь Дуб ее выбрал. Ну что, спасибо большое. Вам спасибо.